Як всі ми знаємо, зараз йде необ'явлена війна з метою підпорядкувати Україну Росію. І український народ достойно захищає свою землю, свою державу, свою батьківщину. І не випадково ми. Співаємо душу і тіло ми положимо за нашу свободу, то ці слова гімну зараз перетворюються в життя. Дійсно, українці покладають і душу, і тіло за нашу свободу. І, і народ. Весь український народ бере участь в захисті своєї території на Сході. Одні зі зброєю в руках, а другі дають свою останнє і продукти харчування, і одежу, і медикаменти, і машини, все, і гроші. І ось в цій справі ваша служба приносить велику користь, так? тому що можна дати, але як переправити. А ви якраз допомагаєте і церкві, і всім благодійним організаціям переправляти, цю, тому ми дуже вдячні вам. Молимо за вас, Богу, щоб Господь простив ваші гріхи, дав вам здоров'я і, і, і всяке благополуччя, а в Україні, щоб Господь дав мир. А зараз я хочу вручити вам медалі, якої церква яку, яку нагороджує за любов до України і за жертовність. то вы проявляете и любовь до Украины, и жертвенность. Климон Вячеслав Валерьевич, это вы? Да. Спасибо. Да. Инна Степанина. Наталья Ана... Анатольевна. Дмитро Геннадьевич Судак. Хромов Олександр. Наталья Сергеевна Анохина. Це трудовий колектив компанії Наша пошта. Це вами, на, на всю вашу компанію. Я вас поздравляю і ще раз дякую за, за вашу таку велику працю на благо нашої держави і нашої України. Это огромная честь для нашей компании, для нашего коллектива получить эту награду. Спасибо большое еще раз. Я хотел бы сказать несколько слов о том проекте, который, за который сейчас нас наградили. Наша компания 7 месяцев назад открыла этот проект. Мы задавали себе вопрос, что мы можем сделать на благо Украины, как мы можем поддержать наших солдат, наших волонтеров, мирных жителей на Востоке. И мы решили сделать то, что мы делаем лучше всего. Мы хорошо умеем перевозить грузы, хорошо умеем перевозить почту и посылки. Мы решили организовать проект «Гуманитарная почта Украины», который состоит в том, что мы бесплатно перевозим грузы для волонтерских организаций на восток, в зону АТО, беженцам, мирным жителям. На сегодняшний день за 7 месяцев работы нашего проекта мы перевезли 4000 тонн груза бесплатно. Это около 20 тысяч посылок, которые бесплатно для волонтеров, для мирных жителей попали в зону в зону АТО или в, в города близлежащие. Мы всегда говорили, что главная идея сейчас и единственное, что может способствовать победе Украины, это чтобы бизнес, граждане, власть, общественные институты соединили вместе все свои усилия на благо защиты Родины. И только так Украина выстоит, несмотря на все те страдания, все эти трагедии, все те лишения, которые сейчас есть. Мы абсолютно уверены, что Украину ждет э, прекрасное, мирное будущее, но, конечно, каждый из нас, и бизнес, и граждане, и власть должны сделать свой вклад э, в это будущее. И наш вклад э, в виде этого проекта. Я бы, э, еще хотела отметить, что когда закончатся э, такие трагические события на Востоке, компания не собирается закрывать этот проект, не собирается его прекращать, а этот проект перейдет, наверное, будет полностью соответствовать своему названию, он станет полностью гуманитарным. Мы собираемся по-прежнему отправлять грузы бесплатно для детских домов, для образовательных организаций для тех кто будет нуждаться в этих грузах но конечно я бы хотел прежде всего сегодня отметить э, своих коллег потому что именно эти люди э, являются настоящими представителями проекта гуманитарная почта украины я бы я очень рад что они э, отмечены лично э, за каждым из них стоит э, очень красивая, может быть трагическая история. Каждый из этих людей, каждый день э, доставляет грузы, рискуя своей жизнью, э, доставляет грузы гуманитарной почты Украины. Э, Дмитрий Судак, э, находясь в городе Славянск, являлся единственным водителем, который оставаясь в городе, доставлял грузы. Наталья Анохина, это оператор компании «Новопошта» в городе Славянске. В самый пик противостояния, да, там даже с нефтом вывести своих детей, тем не менее, осталась на работе, потому что ее работа была нужна. Александр Хромов, владелец нескольких автомобилей, доставлял э, грузы «Новой Пошты» по всей зоне, э, в, в самых опасных районах, где уже на тот момент шла АТО, с риском для жизни, с одной целью. Эти грузы нужны были людям. Поэтому, ну, наверное, настоящими, э, настоящими героями и настоящими лауреатами сегодняшнего события является